Всем привет! Вы на канале 200 Life. Приближается уже скоро Новый год, и мы решили сделать новогодний камин. Итак, мы для этого закупились с тем, что нужно для камина. Мы закупили 6 листами пенопласта, метр на метр, 8 плитками из пенопласта тоже, клей и красивые золотые плинтуса с золотым красивым рисунком, чтобы украсить немножко наш камин. Приступаем! А сейчас мы начнем разрезать эти листки. Первый лист мы разделим на 3 равные части. Это будет у нас низ и верх нашего камина. Пенопласт мы разрезаем с помощью канцелярского ножа. Аккуратно, чтобы не сломать. Итак, мы сделали 3 кусочка по 33 сантиметра и 6 кусочков по 28 сантиметров. На это мы потратили 3 больших листа пенопласта. А сейчас мы начнем склеивать специальным клеем для изделий из полистирола и пенопласта. Сейчас мы склеим 2 кусочка по 33 сантиметра. Это будет наша верхушка. Итак, клей нанесен. Сейчас мы приклеим второй кусочек пенопласта. Главное, осторожно и не криво. Получилось. Вот так вот. Для нашего камина 28 сантиметров оказалось чуть-чуть многовато, и мы эти кусочки сейчас уменьшим до 20 сантиметров. Итак, мы уже почти доделали наш камин. Мы положили низ, сделали из 3 кусков пенопласта такие столбики с 2 сторон, приклеили нашу крышу к этим 2 столбикам и вставили целый кусок, целый квадратик пенопласта. Мы ничего не отрезали. Вот. И положили с 2 сторон книжечки, чтобы немножко прижать. Вот. Так красиво получилось. Скоро будет готов. Сначала мы хотели обклеить наш камин кирпичиками из пенопласта. Но мы подумали, что белый камин как-то не очень. И мы купили вот такую самоклеющуюся пленку, чтобы наш камин был как настоящий. Посмотрим, что у нас получится. Итак, начало положено. И, по-моему, у нас неплохо получается. Мы обклеили наш камин, мы потратили целый рулон, все 8 метров. Но, на мой взгляд, он похож прям как настоящий. На настоящий камин. Итак, мы закончили наш камин, он получился очень красивым. Мы его немножко украсили вот такой зеленой мишурой, игрушечками, гномиком и вот таким фонариком. А снизу еще также есть фонарики в виде огоньков и вот такая рамочка красивая. Камин получился шикардос. Друзья, мы надеемся, что наше видео будет вам полезно, и вы сделаете тоже себе камин для новогодних фотосессий. Делать его быстро и легко. Ну а всем пока! Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и нажимайте на колокольчик. Вам будет приходить оповещение, что у нас вышло новое видео. Пока-пока!